Город Бургос в Испании признал геноцид армян. Городской совет испанского города Бургос, который находится на севере Пиренейского полуострова, признал геноцид армян в Османской империи. Все политические силы Совета единогласно одобрили просьбу признать геноцид армян, говорится в сообщении в Твиттер городского совета Бургоса. Тем самым, Бургос стал по счету 34-м городом Испании признавшим геноцид армин в Османской империи. Ранее Русарминфа сообщила, что Палата депутатов Италии большинством голосов приняла резолюцию о признании геноцида армин 1915 года в Османской империи.